Всем добрый вечер. Сижу такой у костра, греюсь. Сейчас где-то часов 9 вечера. Пиво заканчивается, делать нечего. Наверное, сейчас еще немножко и спать пойду. Ну а что делать? Рыбка ловится. Пиво кончается, водки нету. Что делать еще? Спать надо, наверное, идти. Ой, хорошо, хорошо. Но холодно, холодно. Вот у костра нормально. Как отойдешь, прям холодно, холодно. В общем, что я хочу сказать. Утром, если улов будет, покажу. И не будет, покажу, какая разница. В общем, отдыхаем. Мы отдыхаем. Прощаемся с рыболовным сезоном. Кайфуем. Кайфуем, кайфуем. Ну, в общем, как-то так. Как-то так. А вот вы представьте, когда вы последний раз вот так вот ночью в лесу, на природе у костра сидели? Ой, а я часто так сижу. И мне это нравится. Кайф, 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 кайф. Не кайф, романтика, романтика, вот что. Так, ну ладно, с вами прощаюсь. До утра. Угу.